Здравствуйте. Как вас Здравствуйте. зовут? Меня зовут Айрат. Вы попарились в нашей бане, попарили свою жену. Какие ощущения? Спасибо большое, то, что я вообще попал в эту парную, так как везде у всех графики прям плотненькие. Попарил жену, получили удовольствие от печки, от самой бани мобильной. Выдает печка хороший, пар, рабочая такая печь для домашнего использования просто будет изумительная. Спасибо.